Илья не спал, прислушиваясь к прерывистому неровному дыханию Бони, старого своего кота. Лежанка Бони рядом с кроватью хозяина. Илья время от времени свешивался к нему и гладил шерстку своего любимца. Он все понимал, но отказывался верить, что земная жизнь Бони подходит к концу. Была надежда на операцию в клинику, но когда доктор отрицательно покачал головой в ответ на его вопросительный взгляд, Илья понял, что последней надежде не суждено сбыться. На предложение усыпить кота он не согласился и только попросил выписать для него обезболивающие инъекции. Кот уходил, и ничего уже нельзя было сделать. Провалявшись в кровати полночи, Илья задремал, когда вдруг услышал негромкий голос, зовущий его. «Хозяин, хозяин, подними меня к себе!» Илья резко сел на кровати, ошалело озираясь. Но когда увидел, что Боня, подняв голову, смотрит на него, понял. Это он обратился к нему. Кот не произнес ни звука, но Илья слышал его мысли. Он не удивился этому. Напротив, раньше он всегда удивлялся тому, что Боня не разговаривает, хотя прекрасно понимает человеческую речь. Он аккуратно взял кота на руки и перенес на одеяло рядом с собой. «Тебе больно, Боня?» Илья ладонью поглаживал большую голову кота. «Нет, хозяин, боль отпустила, и это тот шанс, который я не должен упустить. Я должен кое-что рассказать тебе, предупредить, чтобы ты обезопасил семью. Я больше не смогу это сделать. Теперь будешь справляться сам». Кот смотрел в глаза человека, и тот понимал все, что он хотел до него донести. «О чем ты, Боня?» Илья удивленно смотрел на кота. «Хозяин, не заставляй меня тратить последние силы на то, чтобы убедить тебя, что я не просто занимал место в квартире. Спал, ел, путался под ногами. Не надо, Боня, не убеждай. Я знаю, что ты всегда был полноправным членом нашей семьи. Моя супруга любит тебя, сын. Леша вырос рядом с тобой и хоть по малолетству обижал тебя, но любил всегда». «Это так», — вздохнул кот, — «но как много прошло мимо твоего внимания». Было заметно, что коту с трудом дается даже такое общение, но он не прерывал его. «Помнишь, когда мне едва исполнился год, ты сильно запил? Дело чуть до развода не дошло». «Было», — опустил голову хозяин, — «но я сумел завязать, а потом и Лешек родился, не до того стало». «Никогда не задумывался, как? Как ты завязал без врачебной помощи, без кодировки?» Илья задумался, потом удивленно взглянул на кота. «Ты?» – прошептал он. Кот только согласно прикрыл глаза. «Теперь по поводу Лешки», – продолжил кот. «Он хочет стать военным. Не препятствуй ему. Это его путь. Но у него возможны проблемы со здоровьем. С позвоночником. Я это чувствую. Он занимается тяжелой атлетикой. Надо настоять, чтобы он оставил ее и занялся плаванием. Тогда все будет в порядке. Боня, меня беспокоит, что сын начал курить. Я несколько раз замечал, что от него пахнет табаком. Не волнуйся, он уже бросил. И больше не начнет никогда», — улыбнулся кот. «Снова ты?» Кот вновь мигнул. «Теперь самое главное». Кот серьезно смотрел на хозяина. «Ты ж должен остерегаться своего партнера по бизнесу Игоря. Он что-то замышляет. Что? Не знаю. Но если у него все получится,
ты останешься ни с чем. И это станет первой причиной распада твоей семьи. Не допусти этого, и тогда у твоей семьи будет будущее. Вы с супругой будете гордиться сыном, а он вами. Внуки украсят вашу старость, и вы будете счастливы с ними. Обещай мне, что прислушаешься к моим советам. Тогда я смогу уйти спокойно. Выгоревшись, кот уронил голову на лапы и устало прикрыл глаза. Илья осторожно поглаживал Боню и обдумывал все, что услышал от него. Да, все, о чем ему поведал кот, имело под собой основания, и не верить ему не было причин. «Обещаю, Боня, обещаю, что сделаю все так, как ты посоветовал», — произнес он. «Но и я попрошу тебя. Останься, не уходи. Для нас это будет большая потеря и рана на сердце». «Не могу, хозяин. Вчера я уже был на пороге радуги. Видел по ту сторону мою маму и Барсика. Помнишь моего воспитателя? Я так хотел скорее оказаться рядом с ними, но упросил, чтобы меня вернули, хоть ненадолго, чтобы рассказать тебе все, что поможет сберечь семью. Ведь это и моя семья тоже. Меня вернули, правда, с условием, что я возьму с собой котенка, который тоже стоял на пороге радуги. Маленький, худенький, черный, с белой грудкой. Я проводил его на землю, а сам вернулся к вам. Я должен был это сделать. Теперь я спокоен. Я хочу попросить тебя, когда я уйду, положи меня рядом с Барсиком. Там, на даче. Зима нынче бесснежная, земля промерзла. Придется потрудиться, чтобы выполнить мою просьбу. «Обещаю», – прошептал Илья, выслушав кота. «Боня, ты совсем не боишься смерти? Почему?» «Все ее боятся и ждут со страхом». «Напрасно», – вздохнул кот. «Никогда не надо торопиться к ней. Это правда. Но и бояться ее не стоит. Ведь смерть – это часть нашей жизни, заключительная ее часть. Это как последний мазок художника на полотне картины, которая ему удалась. Разве художник огорчается, что закончил свое произведение? И еще я хочу, чтобы ты знал, у нас нет ничего, кроме жизни. И мы всю ее без остатка отдаем тем, кого любим, тем, кто любит нас. Мы бы отдали больше, но у нас кроме жизни ничего нет». Кот еще раз вздохнул, улыбнулся. «Я устал, хозяин. Мне надо вздремнуть. Погладь меня и назови, как в детстве. Это ведь ты позже стал называть меня Боней. А сначала я был...» «Бандит!» — улыбнулся Илья сквозь слезы. Погладил кота еще раз. «Спи, бандит, отдыхай». Он оставил кота на кровати. Осторожно, стараясь не разбудить супругу, прилег рядом. Утром Боня не проснулся. Он так и остался лежать, прижавшись к хозяину и положив лапку на его руку. «Пап, я поеду с тобой», — заявил 16-летний Лёшка. «Ведь он был моим другом, моим первым и самым верным другом». «Собирайся, сын», — кивнул ему Илья. До дачи добрались быстро. Конец декабря, а снег укрыл землю небольшими клочками. Грунтовая дорога и вовсе была без снежного покрова. Лишь местами, промерзшие до дня, лужи блестели льдом.
Достав из багажника машины инструмент, отец и сын выкопали ямку рядом со старым холмиком, где был погребен Барсик, старый кот, который нашел уют и пристанище только в конце своей бродячей жизни, но успевший познать тепло семьи и воспитать бандита. Возвращались по той же дороге, молчали, вспоминая ушедшего Боню. Илья перебирал в памяти все, о чем ночью поведал ему кот, не сомневаясь, что это было на самом деле, а не пригрезилось во сне. «Батя», — обратился к нему сын, — «как ты думаешь, Боня видит нас?» Впервые Леша назвал отца батей, и Илья, взглянув на него, вдруг заметил, как повзрослел сын. Будто враз утратил детскую беспечность, стал серьезней, задумчивей. «Конечно, сын», — ответил он. «Теперь я точно знаю, что он смотрит на нас. Оттуда». «Батя, останови!» — попросил Леша, когда они проезжали мимо небольшого продуктового магазина. Илья притормозил и съехал на обочину. Леша выскочил из машины, подошел к порогу магазина и поднял с холодной земли мелкого худенького котенка. Что-то сказал ему и сунул за пазуху. Илья, взглянув на котенка, улыбнулся. «Так это тебя Боня увел с радуги, малыш! Теперь я знаю, для чего». Из-за отворота зимней куртки сына на него смотрел любопытными глазами, бусинками маленький черный котенок с белой грудкой.